Так, значит, начинаем делать ежики. Значит, берем два вот таких круга по 2,5 сантиметра, те, что отрезал в прошлом видео с газового баллона. А вот эту трубку 75 диаметра нужно нарезать по 3 сантиметра. Два кольца будет еще таких. В общем, два таких надо и два кольца с этой трубки. Поехали. Так, значит, отрезал я два куска трубы. Вот по 75. Диаметр 75. И вот такой трубы. Это у нас получается сколько она? ,27 наружный диаметр. Длина 15 сантиметров. Два отрезка. Теперь, значит, надо здесь одну сторону заварить и прокрутить отверстие под такую трубу. Вот я поставил, разметил все. Теперь нужно вот это все вырезать. Так, вырезал вот такие восьмиграннички. Вот поприхвачиваю, потом, если где лишнее, уберу потом болгаркой. Так, нарезаем пластины. Нарезаем пластины для задней стороны ежика. Это будет у меня с подвеса, с вот такого. Так, значит, приварил пластины крест-накрест. Тут заподлицо. Теперь нужно прокрутить отверстие здесь там, под 27. Здесь и вот здесь. Ну, не знаю, как я еще буду это делать сейчас. Потому что сверла такого нету большого. Сейчас что-то буду думать. Обрисовал трубку, накернил и прокрутил дырочки. Сверло троечкой. Теперь нужно вот это, возьму зубильче маленькое, вот так обойду все. Посмотрю, что у нас получится. Так, значит, вот этой части сделал отверстие. Осталось напильничком подправить, чтобы трубка вошла туда, в это отверстие, чуть-чуть вышла туда в сторону. Здесь сделал аналогично. Прокернил все. Сейчас сделаю троечкой, сделаю дырочки и потом маленьким зубильцем вот таким вот побью все. Потом напильничком подровняю. Итак, значит, получился вот такой рисуночек. Сейчас попробуем его как-то дальше вырезать. Две пластины по полсантиметра. В общем, в итоге толщина сантиметр здесь. Итак, значит, вырубал я отверстие здесь. Значит, я зубилом обошел, потом с одну пластину прокрутил сверлом на 10 и выбивал одну сторону вниз. И вот таким образом сделал отверстие. Теперь можно вставить, вот трубка вставляется, в принципе, и готово. Вот так, значит, прокрутил опять отверстие на толщину одной пластины и оттуда выбиваем. Вот, а теперь в ту сторону выбиваем и все. Так, значит, что еще хотел добавить? Значит, здесь шпилька протачивалась с вот такого. Вот заготовка была здесь 22 и проточили ее на 16. Но я сразу нашел на 16, нарезал резьбу.
И теперь тут трубка ставится на 34. Но так как получается она будет, ну, слишком большая по сравнению с самим валом, поэтому я сделаю как бы переходник вот с такой шайбы. Здесь взял трубку на 27, обрезал ее с помощью трубореза, чтобы она чуть вогнула края. Вот, и получится вот такая вот, оно там как шайба будет. А здесь уже поставлю, наверное, 20-ю трубу, и уварится все. Вот сейчас еще одну такую сделать надо, это в эту будет входить вот так. Так, и по поводу вот этих колес уже на ежике. Варил я трубки. Значит, здесь выходит у нас 1,5 сантиметра. Сюда зазор. Тут в середине заподлицо она идет. Эта трубка вот 76. Вот 2 колеса сделал таких. Теперь пластинки нужно наваривать. Итак, нарезал пластин 2,5 сантиметра ширина и 17,5 длина. Вот. Буду вот так вот приваривать. Металл тройка. У меня были такие полоски. Пластина такая была. Вот. Нарезал полосок. Были вот такие разные. В общем, что было, с того и делаем. Сейчас привариваем. Так, приварил пластинки. Тут поприхвачивал, потому что буду штыри еще когда ставить, чтобы не мешала сварка, потом подовариваю. Вот одно колесо, второе. Вот здесь какие были прутики, в общем, поставил пластины. Какие были пластины, такие поставил. Здесь вот одинаковые, здесь разные. И так дальше. Вот, нужно сделать вот такую стоечку. Значит, стоечку буду делать. Вот была вот такой. Вот это отрезаю. Буду вставлять профиль 4х2. Ну, аналогично. Вот такую делать. Как здесь вот. Ну, еще одну тоже. Вот. Длина тут 37 сантиметров. Вот отсюда, по отсюда 37 сантиметров. Так что сейчас тут привариваю. Так, приварил пластины. Ну, штыри вот эти в профиль уварил. Теперь нужно промерять угол. Не знаю, сейчас посмотрю. Возможно, тут прокручу отверстие, чтобы саму вот эту шпильку вставить сюда, чтобы глубже там обварилось. Оно то и так будет держаться, но думаю, для жесткости. Ну, сейчас посмотрю, как оно будет получаться. Так, значит, смотрите. Здесь прокрутил отверстие. Вот, как видно. Вставляю свою шпильку. Как видите, уклон такой, как надо. Можно в любую сторону наклонять. Вот так, наверное, я буду делать. Вот во втором тоже приварил. Но эту надо делать на другую сторону. Тут надо на другую сторону делать. Сейчас, наверное, я тут прихвачу, потом одену свои трубки, те, что я приваривал. Итак, значит, привариваю. Смотрите, положил параллельно макетную пластину с шпилькой. Свою положил одну.
прихватил там, а вторую ложу в обратную сторону. Получается вот так вот. Проверяю сразу уклон, чтобы совпадал. В принципе, все так наглядно. Сколько градусов тут я не знаю, не промерял. Поэтому вот так. Так, значит, здесь расстояние от края втулки вот этой 6,7. Тут чуть-чуть подтертость. 6,7 от этого края по вот этот край. А с этой стороны, от дальней стороны, так вот, здесь получается 7,8. Здесь я, значит, поставил 20. Здесь поставил трубку диаметром 22. Вот. Срез сделал под углом. Тут теперь добиваться такого же размера, как здесь. Вот, допустим. Так вот. 7,8. И здесь должно быть от дальней стороны 7,8. Это вот так. Надо, значит, тут подрезать, снять вот эту трубку, подрезать. И таким образом буду подгонять до края. Так, нарезал на ежике вот такие штырьки. Вот. 5 сантиметров, 4,5 можно. Но здесь стоят десятка. Я буду ставить, у меня десятка нет, буду 11 ставить. Но вообще заводские идут 12, по-моему, штыри. Поэтому что есть, то и буду ставить. Итак, поприхвачивал вот по большому кругу штырьки. Вот сейчас здесь поприхвачиваю передок и по 2 сюда поставлю. А потом уже буду обваривать. Итак, один ежик готов. Вот сейчас покажу. Вот. Сейчас будем делать второй. Штырьки попривариваны. Сейчас пооббиваю их. Шлак пооббиваю, посмотрю, если где надо, добавлю сварки. И буду собирать. Поподваривал я штырьки. Обварил тут сами оськи. Осталось тут поподчищать. И можно, в принципе, собирать. А, да, еще нужно сюда. Сюда еще будет ставиться вот такая трубка 20-я. Пластмассовая водяная труба 20-я. Она хорошо ходит как раз. Это так и заводские идут тоже. Ежики там. Получается, если смазку какую-то ложить, тогда забивается песком. А так она проворачивается трубка. Если трубка износилась пластмассовая, меняем и все. Но ее очень надолго хватает, поэтому осталось. Сейчас нарежу трубки и буду пробовать собирать, как оно будет все крутиться. Смотрите, друзья, вот отрезал вот такие кусочки 20-й трубы. Она вообще должна сюда входить легко, чтобы она проворачивалась и проворачивалась сама шпилька в середине. Но у меня она искривленная, видите, просто кругом была смотана. Но все равно должно все легко входить, чтобы все двигалось. Вот видите, она за счет просто уклона ходит так. Так, дальше вставляем нашу шпильку. Вот, все работает. Все очень легко крутится. Тут получается сама трубка на 1,5 сантиметра где-то.
Вот если видно, она выходит вот сюда. Ну так у заводских тоже там, я видел, так делают, чтобы сам ежик мог смещаться вверх-вниз. Вот таким образом. Вот так он. Только он уже будет играть на самой трубке пластмассовой. Шайбы, значит, поставил с динамика, подошли шайбы. Вот со старого динамика на магните. Вот взял вот такая шайба. Вот ставим шайбу. Ставим две гайки. Одна и вторая. Вот, зажимаем гайки, все. У нас все работает. Все крутится. Вот. Здесь вот аналогично все. Все работает. Вот получается, он при движении вот может смещаться туда, вот и обратно. Как бы здесь люфт чуть-чуть. Итак, вот такие получились ежики. Теперь я их покрашу и придумаю какую-то рамку, потому что я вообще обрабатываю картофель, буду на адаптере. Обзор адаптера еще сниму я, там чуть-чуть не доделано. Так что, в принципе, здесь ничего сложного, просто что долго, вот допустим, сами вот штырьки приваривать. А так, в принципе, без токарных работ все это можно сделать дома. Так что, если вдруг какие-то размеры не указал, пишите, с удовольствием все расскажу. Если кому-то помог, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всего доброго!